В Нур-Султане открылось необычное кафе. Сотрудники не слышат и не говорят. Открыл заведение врач, который знает о трудностях жизни инвалидов. В меню заглянула Кира Канибаловская. Чтобы поступить официантом в это кафе, Канат Галиев из Кустаная переехал в столицу. Говорит, с третьей группой инвалидности от таких предложений не отказываются. Мужчина не слышит и не говорит с рождения. Это вакансия для него – возможность, кроме пособия в $90, получать зарплату. На новом месте только неделю, но работа очень нравится. Принимаю заказы, встречаю гостей. Нам сложно найти хорошую позицию, поэтому я ценю эту возможность. Залы обслуживают 16 глухонемых, повара и официанты. Рабочими местами людей с инвалидностью обеспечил Азамат Базылов. О том, как сложно им трудоустроиться, мужчина знает от брата. У него тоже глухота. Я набрал 10 человек. Есть девочка у нас с Атрау приехала, а с Ахтау есть девочка приехала. Потом 3 парней у нас приехали с Алматы. А здесь достойные и условия труда, и оплата. В среднем за месяц официант получает $200, не считая чаевых. А клиенты довольны. Такой стартап поддерживают. Обслуживание хорошее, быстрое. Кухня вкусная. Вот, пиццу попробовали, мороженое, лимонады. Найти общий язык помогают памятки с фразами на языке жестов. Я тоже решила заказать и решила сделать это языком жестов. К, О, Ф, Е. Не совсем, конечно, это просто, потому что пальцы не слушаются. Для удобства гостей и персонала в ближайшее время меню будет в электронном виде на планшете. Интерес к социальному предпринимательству в Казахстане растет с каждым годом. Не только открыть собственное дело, но и помочь другим. С этой целью в Палату предпринимателей за 2019 год обратились 10 бизнесменов. Приходят, получают обучение. То есть у нас есть специальные курсы, бесплатные, двухдневные, бизнес-советник, на которых они получают определенные бизнес-навыки. Впоследствии мы помогаем им в составлении бизнес-плана, также бесплатно, оказываем какую-то юридическую консультацию. В зависимости от инвалидности сотрудников предприятия могут освободить от налогов на 40, 50 или даже 90%. Кира Канибаловская, Сахиджан Куанышбаев, Мир 24.